а мой муж пьет. Что делать? Вот интересный вопрос. А что хочет мне сказать Бог, когда муж пьет запоями и оскорбляет? Но тут есть два варианта. Если возможно терпеть и продолжать, да, свой духовный путь, потому что многое зависит именно от вашей духовной силы, от вашей духовной силы. Когда вы обретете больше духовной силы и больше влияния на людей, конечно, ситуация будет меняться. Это касается и мужа, и детей, и родственников, и знакомых, и начальства на работе, и подчиненных, то есть всего окружающего, как бы социума. Он будет от вашей как бы духовной силы трансформироваться, несомненно. Сейчас вы, если начинаете, мы не ожидаем быстрых перемен. Вот. Сначала, как бы, ну, муж, тем более, если жена идет возвышенным путем, он начинает чувствовать себя неполноценным перед женой. Поэтому ему будет, ну, трудно психологически видеть все это, он будет, ну, вот себе вот так вот вести, делать наоборот, иногда сарказмом что-то говорить, злиться или шутить так вот не очень добро. Потому что по природе муж должен быть впереди, как бы, а тут жена выходит вперед, и его эго мужское не выдерживает этого. Что ему уже так не служат, уже такого внимания не уделяют внимание Богу, там, духовности, какой-то духовный учитель появился уже, кто-то другой, то есть соперник какой-то, типа того, что ему сложно психологически это принять для мужчины. Это начало таково, начало. На более как бы глубоких этапах человек любой почувствует, что дело не в этом. Ему не угрожает ничего от вас, наоборот. Наоборот, это дает ему возможность, большую возможность. Если вы продолжаете его также уважать, также принимать такое смиренное положение перед ним, подчеркивая его ценности, которые он имеет, этот человек, близкий для вас, тогда он начнет больше понимать ваше сердце. И вот это вот решающий момент, когда он будет понимать ваше сердце, почему вы приняли духовную практику, почему это вошло в ваше сердце и как. Вот тогда он будет вас благословлять, а потом и помогать сам. Это вопрос такой очень тонкий, личностный. И есть другой вариант. И другой вариант — это худший вариант, когда человек на самом деле не проникается, не склонен слушать ваше сердце, он просто эгоистичен, демоничен, злобный, и это усиливается вплоть до того, что уже опасно с ним даже рядом находиться. Такие примеры тоже есть. Опасные, и которые, ну, трагически заканчивались даже. Я сейчас не буду об этом говорить. Трагически заканчивались такие примеры. Их единицы, но такие люди злобные тоже есть. Если этим человек оказался ваш муж, вам нужно жить на расстоянии с таким человеком. Совместная жизнь уже не приведет вас ни к чему хорошему. Я помню, но вы должны все проверить, чтобы убедиться, что на самом деле это невозможно. Вот даже сейчас вы сказали, что жить на расстоянии, вы не сказали разводиться. И я вот как раз хотела еще переспросить, есть ли варианты, когда развод — это выход? Ну, стоит ли разводиться? Или все-таки лучше жить на расстоянии? А в разводе смысла как такового нет, потому что разводов не существует в природе. Это наши, как бы, ну, такие внешние законы, которые придумал человек. Хотя разводная, как бы, иногда и дается, но по сути в природе ее нет, потому что женщина, выйдя замуж за мужчину, она сохраняет эту самскару пожизненно. Живет она с ним или не живет, она сохраняет эту самскару пожизненно. Поэтому, говорит, разводов нет. Отпечаток остается пожизненно. Печать в сердце остается. На бумаге можете разорвать печать, а в сердце печать останется. Если вы второй раз выходите замуж, значит, у вас в жизни два мужа в сердце. Две самскары, две печати остаются. Вот, поэтому, да, с этой точки зрения это не решает проблемы, но усугубляет даже проблему. Женщине дается один шанс быть счастливой. Лучше всего один раз выйти замуж и все. Поэтому, если жить невозможно, просто не жить, жить на расстоянии, но замуж не выходить второй раз, стараться, посвятить себя духовной жизни. Это было бы, ну, такой хороший вариант. Не всем по силам это, то, что мы сейчас говорим, но это вариант лучший из того, что есть. А разводиться, чтобы снова жениться и снова выйти замуж, считается, ну, по большому счету, это развратно. Но в наше время допустимо, потому что, ну, мы не обладаем такой духовной силой. Такой духовной силой. Поэтому здесь мы опускаем глаза. Но ведические принципы, они очень высокие. Что касается отношений мужчины и женщины, самые высокие принципы вот в этой области.
очень здорово. Знаете, мне сейчас вспомнилось, мы общались с моей мамой, и мне поступил такой вопрос, но вот как, то есть мы проясняли для людей, как мы наладили с мамой отношения, как мы начали договариваться с ней, потому что были отношения тяжелые. И практически вопрос был такой же, как у нас с мамой отношения проблематичные были, что мама не слышит, мама гневается, агрессирует, обижает, унижает девушку какую-то. И я переадресовала этот вопрос маме, на что она так послушала, говорит, ну терпите, это же ваш выбор, вы же выбрали, значит, духовный путь, теперь терпите. И вот слушая вас, я убеждаюсь, что ответ мамы мудрый, то есть это ваш выбор, во-первых, супруг, ваш выбор духовный путь. И, в принципе, какие качества мы обретаем? Мне это понятно, мне очень хочется сверить вот свое понимание с вашим ответом. Какие качества мы обретаем, если мы терпим, если мы принимаем ситуацию? Смотря как терпеть. Ну да, Есть, да. есть терпение не полезное, Угу, а есть терпение полезное. Это терпение в разных как бы гунах природы рассматривается, угу, в разных качествах. Есть терпение, основанное на высокомерии. Я себя считаю выше других, поэтому могу снисходительно к ним относиться и терпеть. Но как только мне скажут, что я ну, как бы не на таком высоком уровне нахожусь, я взрываюсь. Я сразу бью в лицо. Меня оскорбили, мою честь затронули. Да, я себе думаю так, а меня ведь опускают, унижают. Я не могу терпеть, меня в гнев не раздирает всего. Это терпение называется в невежестве. Пока меня считают великой личностью, я терплю всех. А в гуне страсти, терпения, внешне, временное терпение. Я терплю, чтобы создать впечатление, что я человек порядочный. Я могу терпеть, могу вот быть культурным даже в таких случаях сложных, да, когда со мной плохо обращаются, я могу терпеть. Но на показ. Когда это не срабатывает, когда меня все равно не ценят, я говорю, хватит терпеть. Я долго терпел, я был терпеливым, теперь хватит терпеть. Я начинаю, опять же, войну разжигать. То есть я себя оправдываю прошлым терпением. Это в страсти. В невежестве, в страсти. Но когда человек терпит в знании, вот тогда он остается уравновешенным. Его терпение постоянно. Почему мы говорим, скажем, всем людям о законах кармы? Как это связано, скажем, с нашей жизнью, вот нынешней семейной жизнью? Чтобы мы понимали, что все, что не делается, обусловлено определенными причинами, законами. Когда мы понимаем эти законы, мы можем терпеть очень сложные ситуации. Потому что все, что происходит со мной в жизни, это мои собственные заслуги прошлых поступков. Это последствия моих прошлых собственных поступков. Это, собственно, я причина этому всему. А мир, как бы, это инструмент, в котором я нахожусь, он реагирует на мое поведение в прошлом, в настоящем и будущем придут плоды того, что делаю сейчас в настоящем. А настоящий момент продиктован прошлыми поступками, прошлыми жизнями. Вот осознавая вот этот момент глубоко, я могу быть очень терпеливым, постоянно и уравновешенным человеком. Мне очень-очень откликается ваш вопрос чисто из собственной практики, потому что вначале было терпеть невыносимо, я еще много и часто донимала вас своими вопросами, что все равно все не так, как хотелось бы, на что вы однажды мне сказали: у тебя есть я, Бог, у тебя уже все есть, что тебе еще надо? Будь счастливой, и все, принимай вот все как есть. И я вдруг, для меня что-то открылось совершенно другое, новое. И я поняла, что действительно все, что у меня, это мой чемодан, я это заслужила, и что не просто так, а для чего-то, что муж и отношения с мужем для того, чтобы потому что муж тоже инструмент в руках Господа, для того, чтобы во мне какие-то качества проявились. И также и отношения с мамой, это когда понимаешь, что это ее форма заботы о тебе, что это ее видение твоего счастья, ну, она переживает за то, что ты вот не на тот путь как бы, или пошла не тем путем, который ты хотела. Тогда ты просто принимаешь это совершенно спокойно и с благодарностью. Спасибо большое.